Здравствуйте. Меня зовут Наталья Валерьевна Богданова. Я врач-терапевт и пульмонолог в клинике Катанай. Прием веду на улице Костюшка, 38. И сегодня меня попросили рассказать довольно интересную тему, на мой взгляд. Да, это кашель у наших питомцев. Тема действительно, она в целом довольно обширная и неоднозначная, потому что а, есть мнение, что если мы слышим кашель, это всегда про болезнь сердца. И действительно, к моим коллегам-кардиологам нередко попадают пациенты, у кого сердце здорово, да, и не имеют этот симптом, либо ко мне попадают пациенты, у которых есть болезнь сердца, и я им помочь не могу, да, и направляю к кардиологам. Поэтому сегодня я вам немножко расскажу, когда мы можем думать, да, про то, что болезнь сердца есть, и она именно провоцирует кашель у питомцев, а когда же все-таки кардиолог нам не помощник, и разбираться, да, с этой причиной нам нужно будет уже с вами вместе. А, Конечно, чаще всего кашель именно сердечной природы возникает у собак. Так анатомически устроено именно по, да, особенностям этих питомцев, что этого вида животных даже, да, скорее, что когда сердце начинает болеть, оно увеличивается в размере и начинает как будто поддавливать трахею и крупные бронхи, да, и тем самым механически раздражает кашлевые рецепторы, и, естественно, возникает кашель. У кошек сердечный кашель тоже бывает, однако это в сравнении с собаками, да, бывает крайне редко, то есть это скорее такие, можно сказать, казуистические случаи, в отличие от собак. И должна сказать, что далеко не все патологии сердца вызывают, да, и вот приводят именно к такому изменению сердца и, соответственно, кашлю. Чаще всего кашель вследствие болезни сердца возникает у пожилых собак и некрупных пород. То есть, да, это в основном той породы, либо чуть крупнее, это могут быть собаки средних пород в районе 10-15 килограмм, у собак более крупных пород и в целом сердце болеет реже, и патологии может быть больше других, да, которые не обязательно, которые вызовут эту проблему. Что касается каких-то еще проблем, да, которые могут вызывать сердце, то есть которые могут вызывать кашель, не сердце, да, в основном тому бывает виной. На самом деле чаще все-таки болезни именно дыхательных путей, да, к этому приводят. И здесь мы знаем, что болезни бывают разные. Это могут быть вирусные, да, вирусной природы, и у собак очень часто они болеют такой респираторной инфекцией, можно сказать, как и у людей, да, только у нас вирусы и бактерии свои, которые вызывают, да, у собак свои. И это, как правило, у собак это инфекционный трахеобронхит, либо питомниковый или вольерный кашель, вы еще можете знать эту болезнь. И вот это заболевание провоцирует кашель, как правило, чаще у молодых собак, да, более подвержены собаки до года, либо пожилые собаки. Собаки среднего возраста тоже болеют, но все-таки реже у них иммунитет стабильнее, как-то, да, чаще они с этим справляются самостоятельно, не давая в целом болезни как-то развиваться. Помимо этого мы сталкиваемся, помимо такой инфекции, да, мы можем сталкиваться и с паразитарной инфекцией. Это определенная глистная инвазия, которая может вызвать реакцию дыхательных путей. И это тоже будет хронический, как правило, кашель, и можно думать, да, что сердце болеет. И я должна отметить, что в этом случае болезнь сердца тоже может развиться, но она, как правило, вторична к заболеванию дыхательных путей. То есть в первую очередь, да, страдают бронхи, и только потом, после длительного периода болезни, сердце тоже может подключаться, да, и меняться уже компенсаторно. То есть все-таки в этом случае таким пациентам требуется наблюдение у двух специалистов, да, и у пульмонолога, и у кардиолога.
Помимо вот этих, да, инфекционных агентов, то есть это и бактериальные проблемы, и паразитарные, еще очень часто, особенно у пожилых пациентов, либо у пациентов, которые перенесли какую-то вирусную либо бактериальной природы, да, болезнь и особенно долго лечились, может остаться хроническое повреждение дыхательных путей, и это уже будет хронический бронхит. То есть это заболевание без участия бактерий, это именно изменение хроническое слизистой оболочки бронхов. И у таких пациентов кашель, как правило, преследует их достаточно долго. Он может начинаться с каких-то редких покашливаний, да, особенно часто встречается такое утреннее, утренний кашель после, да, долгого сна, долгого лежания. В течение дня он может даже не встречаться, либо быть каким-то очень редким. И вот, собственно, таких пациентов тоже нередко, да, направляют к кардиологу, хотя поводов для этого совершенно нет. Здесь очень важно отметить, это больше, да, конечно, это находка врача, не владельца. То есть на осмотре, да, при аускультации грудной клетки врач будет слышать сердечный шум, и это будет поводом, да, думать, что, возможно, кашель связан с болезнью сердца. Если сердечного шума нет, то мы не думаем о том, что сердце как-то влияет, да, на этот процесс, и надо обследоваться уже у другого врача. Конечно, в этом случае пульмонолог может направить на обследование кардиологу, именно думая о том, что болезнь сердца может стать вторичной, да, вот к какому-то основному заболеванию дыхательных путей, но все-таки объективно это бывает нечасто. Помимо этого, у собак той породы, да, у маленьких, болезнь трахеи, да, либо крупных бронхов, это называется коллапс или спадение этих дыхательных путей, тоже вызывает довольно сильный кашель, он звонкий, громкий. Такой еще сравнивают его с гоготом, да, гусиным по звуку, может быть очень похоже. И в этом случае сердце абсолютно ни при чем, да, и разбираться с этой проблемой приходится по-другому. Это вот касаемо частых, да, причин кашлей у собак. Более того, иногда у собак развивается болезнь носовой полости с активным чиханием, отделением секрета из носа. И этот же секрет, помимо того, что он выходит из ноздрей, да, естественно, он может и по стенке носа глотки стекать в гортань, в глотку, тем самым тоже провоцируя кашель. И здесь, конечно, мы да, занимаемся лечением носа и верхних дыхательных путей, да, и вот и кашель, конечно, уйдет, потому что это все-таки такой вторичный симптом, он совершенно не связан с болезнью нижних дыхательных путей. У кошек ситуация совсем иная. У кошек, как я уже говорила, кашель с сердцем связан крайне редко. Это скорее, когда болезнь, да, уже довольно значимая. Сердце точно так же, как у собак, увеличивается в размере, да, и поддавливает трахею. Но по своему течению, да, болезнь сердца у кошек отличается от болезни у собак, и здесь как раз увеличение именно камер сердца в размере, как правило, не происходит. Либо происходит не так значимо, чтобы вызвать, да, именно кашель. У кошек болезнь по-другому. У кошек кашель чаще всего, наверное, в 80% случаев связан с болезнью бронхов, да, как раз-таки это какое-то хроническое заболевание, либо чаще всего это аллергический бронхит, его же астмы, да, называют, либо тоже так же, как у собак, какое-то хроническое повреждение дыхательных путей, это тоже хронический бронхит, вот прям так и называется эта болезнь. У, соответственно, кошек прохождение кардиолога, как правило, в этих случаях не требуется. Единственное, что иногда мы просим делать, это такое короткое скрининговое исследование, да, нет ли каких-то изменений, потому что даже, может быть, каких-то начальных
да, либо еще есть такое понятие серой зоны, когда определенные размеры в норме, но уже где-то близится к верхним границам, да, и мы просто, что называется, берем под контроль, периодически, да, повторяем эти исследования, потому что определенное лечение вот этих бронхиальных заболеваний у кошек может влиять на даже не сколько течение самой болезни сердца, сколько ее проявление, но только в том случае, если у кошек есть к этому предрасположенность. То есть важно понимать, что лечение, да, хронического заболевания бронхов у кошек не вызывает болезнь сердца, да, но может ускорить проявление ее, если есть какие-то уже начальные даже изменений. Именно поэтому иногда, да, мы просим сердце посмотреть, но это уже, конечно, не такое полноценное кардиологическое обследование, как это происходит обычно у собак. И, к сожалению, у кошек, если у собак на осмотре, да, при аускультации сердца можно в целом понять, нам нужен кардиолог, да, или нет, то у кошек аускультация сердца, да, просто послушать его недостаточно, потому что основные болезни сердца у кошек не проявляют себя именно шумом сердечным, да, то есть эту болезнь мы ушами не услышим, именно поэтому нужны вот эти короткие исследования. Да, у собак как раз-таки короткие исследования, скрининговые исследования сердца, его недостаточно, поэтому и нужно обследование полное. Здесь есть вот разница такая. Конечно, у кошек хронические бронхиальные заболевания – это не единственная причина возникновения кашля, да, потому что только 80%, да, не 100%, приводят к этим болезням, но на оставшиеся 20% это могут быть те же болезни носа, да, например, это могут быть какие-то острые бактериальные заболевания дыхательных путей, они действительно встречаются значительно реже, и, да, что самое главное, с сердцем не связано абсолютно. То есть, если у вашего питомца, кошки, да, случается кашель, кардиолог вам на первом этапе не нужен. Да, совершенно точно нужно начинать работу с пульмонологом или с терапевтом, да, и он может вас направить на эти короткие исследования, если будут поводы для этого. Может быть, это и не понадобится, так тоже бывает. Соответственно, если ваш питомец собака, да, у нее есть кашель, то вот здесь возможны варианты. Как правило, даже на обычном таком общем осмотре, который может даже во время вакцинации, да, происходить, доктор послушает, и если будет слышаться шум, возможно, да, вам стоит начать первичный осмотр у кардиолога, если, да, проблемы нет, продолжить работу с пульмонологом либо с терапевтом. Здесь могут быть такие особенности. Ну, наверное, да, у меня, наверное, все. Если у вас есть вопросы или будут возникать вопросы, пишите, пожалуйста, в комментариях, и мы вам обязательно на них ответим. Всё, до свидания.